was Читаю его вновь и вновь. И Господь говорит мне слова в простоте свои единые. Достигайте любви, во Христе познавайте любовь. Золотые слова, совокупность всего совершенного, глубина христианства и вести английскую суть. Все придет, но любовь пребывает во веки медленную. Счастлив тот, кто находит в любви превосходнейший путь и идет по нему, не прещаясь. Тело не Возвращенный душой, поднимаясь до светлых высот, не еще своего, он искать будет лучшего, Божьего. И потерянный рай в Бога данной любви обретет. Нет, не призрак она, недоступный и недосягаемый. Ее образ прекрасный Господь своим сыном явил, чтобы в жертвенной смерти Иисуса Христа постигали мы, что такое любовь, что такое Любви. Той любви, что с от рождения дарила презрение, во спасала умерших, спешила решила помочь, той любви, что прочных людей не считала презрёнными, покорилась послушно отцов и осыманскую ночь. Римский пород почевал любовь, дикой злобость лицо мою, А бессильная зависть привала в лицо до любви, об подножьи Христа за смерти примере оковами. Дьявол ждал, что любовь захлебнется в потоке крови. Но Иисус все простил на Голгофе, и слове, и зависти, обнищал ради нас, до конца грешный мир возлюбив. Он распятый Христос вечной Божьей любви доказательства. И пример христианам, как должно прощать и любить. О, большая любовь! Сможет самой горькой выстрадать, В трудный час испытаний урон не потерпит она, Через огненный шквам придет, Оболенная выстоит, И по-прежнему будет божественной силы полна. В человеческих сил не достанет любить милосердствия, И улыбка спокойно жестокий удар отразить. Но когда в нас живет Иисус, сердце наше не сердится мы любую обиду способны простить и забыть, и забыть. Не гордится любовь, не завидует, не превосносится. Знание мыслить себе и с врагами мягка и добра. Чтобы ей не пришлось пережить, переносит все и стремится сегодня сильнее любить, чем вчера. Бескорыстно и нежно любить, беспристрастно и искренно до да последних минут как Иисус своим ближним, служить в полноте познавания Христа и великую истину, хорошо быть любимым, отравнее любящим быть. Достигайте любви, не источники благословения, пребывайте в любви, а на все превышающие дар. Возрастайте в любви, полной кротости и долготерпения. Покажите любовью Иисуса Христа благодать открываю такое знакомое место из Библии, и как будто впервые читаю его вновь и вновь, тихо шепчу страницы слова, в простоте свои тени, достигайте любви, во Христе познавайте любовь. Аминь.